Здравствуйте, мои хорошие! Приглашаю вас в сказку. Мир волшебный, открывайся, наша сказка, начинайся. Жили-были кот и петушок золотой гребешок. Жили они в лесу, в избушке. Кот ходил в лес дрова рубить, а петушка одного оставлял. Я пойду далеко, а ты оставайся дома, да голоса не подавай. Когда придет лиса, в окошко не выглядывай. Проведала лиса, что кота дома нет. Прибежала к избушке, села под окошко и запела. Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошка. Петушок выставил голову в окошко. Лиса схватила его в когти и понесла в норку. Несет меня лиса за темные леса, за быстрые реки, за высокие горы. Кот, спаси меня! Кот услыхал, бросился в погоню и отнял у лисы петушка. Мяу! В другой раз кот в лес пошел дрова рубить и опять наказывает. Ну теперь, петух, не выглядывай в окошко. Я пойду еще дальше. Не услышу ж твоего голоса. Кот ушел, а лиса опять прибежала к избушке и запела. Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошка. Петушок молчит, а лиса опять. Бежали ребята, рассыпали пшеницу. Курицы клюют, петухам не дают. Петушок выставил голову в окошко. Ко-ко-ко, как не дают? Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. Закричал петушок. Несет меня лиса за быстрые, за темные леса, за быстрые реки, за высокие горы. Кот, спаси меня! Кот услыхал и бросился в погоню. Догнал лису, отнял петушка. Долго ли, коротко ли, опять собрался кот в лес, а уходя наказывает петушку. Не слушай лисы, не выглядывай в окошко. Я еще дальше пойду, не услышу твоего голоса. И пошел кот в лес, а лиса тут как тут. Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко. Дам тебе горошка. Петушок сидит молчит, а лиса знает свое. Бежали ребята, рассыпали пшеницу. Курицы клюют, петухам не дают. Петушок все помалкивает, а лиса опять. Люди бежали, орехов насыпали. Куры-то клюют, петухам не дают. Петушок и выставил голову в окошко. Ку-ку-ку, как не дают? Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. Вернулся кот домой, а петушка нет. Побежал он к лисицыной норе, настроил бусельки и давай натренькивать. Трень-брень, бусельцы, золотые струночки, трень-брень, бусельцы, золотые струночки. Лиса захотела посмотреть, что это там поет. А вылезла из норы, кот подхватил петушка и бегом домой. С тех пор они стали жить-поживать, добра наживать и до сих пор живут. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец! Петя, Петя, петушок, где же наш Петя? А вот и я! Не устали? Не засиделись на своих местах? А ну-ка давайте разомнемся! Для начала похлопаем крылышками, а дети – ручками. А теперь потопаем. Вот так, да погромче, погромче. Молодцы. А может быть, мы с вами в игру еще сыграем? Ой, давай, Петенька, давайте вместе поиграем. Давай, бабушка, загадушка, загадывай свои сказки и загадки. Шел по берегу петух. Подскользнулся в речку, бух! Будет знать петух, что впредь надо под ноги смотреть. Ой, как хорошо получается. Давай очень еще раз. Хорошо, давай. Шел по берегу петух. Подскользнулся в речку, бух!
надо под ноги смотреть. Ай да молодцы! Ай, Петя, какой молодец, петушок! Кокорико! А давай поиграем с ребятами в кузовок? Давай! Я буду говорить, что класть в кузовок, а ребята тебе будут подсказывать. Я кладу в кузовок, что кончается на ок. На ок? Ой, цветок! Цветок, точно, цветок, подходит, да-да-да. А еще? Я кладу в кузовок, что кончается на ок. Ну-ка, что там у нас еще? Пирожок. Пирожок, точно. Я кладу в кузовок, что кончается на ок. И что же это? Грибок. Грибок, хорошо. Я кладу в кузовок, что кончается на ок. Носок. Носок, правильно. Мамы помогут ребятам, подсказывайте. Я кладу в кузовок, что кончается на ок. Платок. Платок. А может быть, дети сами подумают? Я кладу в кузовок, что кончается на ок. Клубок. Клубок. И еще давайте, как здорово у нас получается. Я кладу в кузовок, что кончается на ок. Колосок. Колосок, точно. Петушок, тебе игра понравилась? Очень понравилась. Но мне пора обратно в сказку. До свидания, ребята. Ждем вас. До новых встреч.